Здравствуйте, у микрофона Михаил Шахназаров. 9 мая 2021 года. С Днем Победы, друзья, с великим праздником. Вы знаете, я вот смотрел с сынишкой совсем маленьким парад, с удовольствием отвечал на его вопросы, и я гордился тем, что вижу. Я гордился великой страной и ее историей. И буду гордиться. И буду своему ребенку передавать эту гордость и эти знания. А если кому-то стыдно в этот день, то я вам могу сказать одно. Этим стыдом закончился ваш род. Именно так. А если кто-то хочет переписать историю, лучше перепишите в паспорте свой пол. Историю нашу вам переписать не удастся никоим образом. В прошлом году телеканал «Звезда», на котором я работаю, организовал великолепный, нужный проект «Дорога памяти». И, пользуясь случаем, я хочу отдать дань памяти своим дедам. Арутюнов Ашот Семенович, мой дед, 1905 года рождения. В годы войны работал под личным руководством Народного комиссара нефтяной промышленности СССР Николая Константиновича Байбакова. Изобретения моего деда в области нефтедобычи и ее транспортировки сыграли важную роль в обеспечении фронта бакинской нефтью. Награжден правительственными и государственными наградами. Лауреат Сталинской премии. Шахназаров Степан Сиропович, мой дед, 1912 года рождения. С 1941 по 1946 год служил в консулате СССР в иранском городе Решт. Работал с легендарной группой «Легкая кавалерия» Геворка Вартаняна. Участвовал в обеспечении безопасности Тегеранской конференции и предотвращении покушения на лидеров «Большой тройки». После войны продолжил службу в органах госбезопасности. Награжден правительственными и государственными наградами, званием «Почетный чекист», именным оружием. Я навечно сохранил память о них. Сохраните и вы память о своих героях. Да, вот такие у меня были деды, которыми я горжусь. И деды моей жены, они воевали, героическими были людьми. Я хотел прочесть стихотворение, которое я написал 4 года назад. Но знаете, подумал все-таки, что у профессионала это получится намного лучше. Мой друг Саша Маршал положил эти стихи на музыку. И я представляю эту песню вашему вниманию. Друзья, с Днем Победы! Дай Бог вам всего самого светлого. С праздником! Памяти полки. Забытым временем перроне, где давно не слышен ход часов, память всенародная в поклоне слышит перекличку голосов. Сквозь разрывы тихие молитвы младенца, дикий вой сирен поднимает память знамя битвы, подвига, что вечен и священ. Затихают птичьи переливы, и земля, и воздух, стылый лед. Слышно, здесь мы живы, а затем протяжный крик вперед. Чтоб напомнить миру, как по краю, по тропе страданий и побед, поступью героя.
маю, поминая тех, кого уж нет. В памяти и знамя над Рейхстагом, похоронок мятых уголки. И ведет к нам память твердым шагом наших дедов славные полки. Затихая птичьи переливы, и земля, и воздух, стылый лед. Но порою слышно, здесь мы живы, а затем протяжный крик вперед. Но порою слышно, здесь мы живы, а затем протяжный крик вперед.